пошла в садик. Возьми меня на работу. Там же тебя все боятся. Нас у самоката, иди к детям. Все, я на работу. Ну, мама, возьми меня на работу. Ладно, уговорила. Еще бы. Иди быстрее, там дети уже кушают. Жрать! А поздороваться с воспитателем. Жрать! Моя корочка хлеба. Ты что, вот такая? Я не такая. Я вот такая. Сегодня у нас каша. Каша? Сила наша. Это мой самокат. Да я умею им пользоваться. Прощай, мой самокат. Ты за рулем вот такая. Как самокат? Да, нормально. Половину, правда, где-то оставила.